Лохотрон для мамочки из Тиктока, че реально доказова база. Дэви Масс. на химика из Тиктока от химика с красным дипломом. Это ответ на его завирусившееся видео про коралловую воду. И сейчас я расскажу три причины, почему эта вода реально работает. Первая причина. Коралл-Майн изменяет кислотную воду на щелочную. И в 1932 году немецкий ученый Ота Варбург установил, что именно в щелочной и слабощелочной среде не размножаются клетки вирусов, бактерий и раковых. Вторая причина – это окислительно-восстановительный потенциал. Вода с положительным ОВП забирает вашу энергию, а вода с отрицательным дает вам энергию. При добавлении саше майн вода меняет свое ОВП с положительного на отрицательное в течение 5 минут. И третье – действительно ли не важно, откуда взят коралловый песок? почему именно Афинава? А что, если я тебе скажу, что Афинава – одна из пяти голубых зон на всей планете? И именно там находится наибольшая концентрация долгожителей. Были проведены исследования Славянским институтом Бион, где сравнили коралловый песок и обычный песок. И было доказано, что коралловый песок воздействует на тонкое поле воды, тем самым улучшая жизненные процессы того организма, который эту воду пьет. А какую воду выбираешь пить ты?